Дай лагу. Голос. Если хоть топочки принесешь. Да, ты николь. О -о -о -о. Грустишь по машине? Ну, не расстраивайся. Я заработал еще 20 гривен тебе на машину. Так когда ты взял, опыт? ты не работаешь. Ну, я продал твоих солдатиков. <чувствует> С -с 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 -п -п моих солдатиков за 20 гривен. Да там коллекция была на 20 тысяч долларов. Виталик, поверь мне, когда у тебя будет машина, тебе будет не до солдатиков. Ты будешь целый день в гараже лежать под ней. Я не хотел взять под машиной. Я хотел взять под телочкой. <п> uh <-huh> вообще продать моих солдатиков. <звук> <звук> Виталик, что снова скучаешь по Наташе? Все, все тебе надо. Пойми, просто сидеть – это не выход. Девушки очень любят знаки внимания. Так это ты сразу не сказала. мы на есть… Знак внимания, скользкая дорога. Подари ей? Нет, не надо. Лучше подари ей тортик. Подари тортик, а она в ответ пригласит тебя на чай. М -м? идея. Молодец, Настя. Я ж такой сус, Наташей, Я ж могу лупануть часик десять. А потом все утром. Чешечку. Ну, я потом в обед да тут три-четыре, а потом на всю ночь, мужу, часок пятьдесят. Только блюдца успела менять. Будешь? Наташа! Наташенька! Это Спасибо, Виталик, но я слежу за фигурой. Поэтому для меня это будет многовато. Ну, ничего страшного, сейчас сделаем меньше. Да. На, запей. Mm. Uh -huh. что твоя брошка еще не созрела. Да, все-то сегодня не к Надо было, наверное, прикормить тимту. то Привет! А можно с тобой покуражиться? Мы можем звать Виталика Тебек. Давай, скажи, чтобы я не угодил. Не мешай, мне никогда речь готовлю. Ну ладно, тогда позвони подружке, а вона вместо тебя подъедет. Подружки тоже заняты. У нас сегодня в швейном техникуме первый звонок. О, это наверное очень интересно. Вообще-то да. Если хочешь, приходи, будет весело. Та ну ладно, там і без мене, наверное, у вас парній хватає. Є кому вставити нитку в іголку. Це ж швейна техніка, у нас там одні дівчинки. Та ладно. Це все виходить, це все. Я буду серед роз один барбос? Мені <реш> в яку сторону біжать? И желаю всем в этом учебном году хорошего настроения. А, Может быть, кто-то еще хочет сказать речь? А, да, я хочу. Простите. Да. Простите, а вы кто? Я. За вкус! Как-то не похожи. Ну, так потому что я трезвый. Сегодня праздник. Ну, прошу. Ну, все сказать. Конечно, все вчера. Вы были зелеными старшеклассницами. А сейчас бачу, что у всех уже все повырастало. давайте по традиции скажем спасибо вашим школьным учителям за те знания. Хотя основные знания вы получите уже в общем. <реш> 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 ну и хай цей первый звонок запомнится вам на всю жизнь. <реш> Там не так, как у меня. На полчаса. Я не высу. Не понимаю себе праздник, но что нельзя было туда просто воды налить. Я же не пью. Общем, ура! <звы> И зря. О, как зря вы все время прячетесь у себя в подсобке. Оказывается, у нас такой интересный завхоз. Анна Юрьевна. Преподаватель физкультуры. Виталий Валерьевич. Завхоз! Я извиняюсь, но мне пора до э, Куда вы? Подождите. Мы сегодня с коллективом собираемся идти в ресторан. И надеюсь, вы составите мне компанию. Вопситу. я собирался составить компанию. Тим, хто наче в учебу двадцять минут назад, а не двадцять років. Сутка, сутка. Це з юмор надо. Ой, ви такий смішно. А знаєте, яке плаття лучше всього підходить на перший дзвоник. Те, яке швидше знімається. Бухдановна, ну идем со школьником и в фонтане купаться. Не, на школьникам все простительно, он выпивается на первое сентября, а ты А меня еще простительней, у нас в доме сегодня воду отключили. Где? Так, чекай, тут я за мочалку. Нафига мочалки, мочалка? Да, суть такое, в мене первый звонок, я их дам молотку. Виталий Валерьевич, мы все-таки пришли. А это ваш парадный костюм, да? Сумны не буду, если. Я даже носки белые не надеюсь. Так они же черные. Ну так когда-то были белые. Так. Так, я не с пустыми руками. Спроти тортик. тортик ты су? А кто за фигурой будет следить? Выйдешь замуж, потом уже за расслабишься. Так, девочки, наливаем на шампанское. Признаюсь по секрету, мне стоит только понюхать спиртное, я тут же хмелею. Ты признаюсь по секрету, сюда не стоит только понюхать телочку, я уже возбуждаюсь. Gosh, вот. может, потанцуем, ну? А? Так. так, Анна Юрьевна, мне пора дать улицик, а вы все с открывайте. Нужно просто Ане. Давайте устроимся с станции секса рок-н-ролл. <Amcast> Рия Чебурашка. Включай медяк. Я по заказу музыку не ставлю. вы как хочешь, я сам уже включить. Ладно, ладно, сейчас я включаю. Ой, я, я же совсем забыл. Слушай, я так боюсь потерять цвет телефон. можна він, поки в тебе тут полежить, тут я точно не забуду. <рес> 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 не бойся. Ну, я легко поступила. Ну да, все екзамени сдала, на отлично. <рес> Молодець! Хм. Только рано радуйся. Потому що самый главный экзамен в житті тебе ж десь сьогодні ночью со мной. <рес> Ой. Тебе такие красивый платье. Чувствую, сегодня буду рваться. Виталий Валерьевич, вы вот так замечательно танцуете. Давайте потанцуем наедине. Так, Анна Юрьевна. Аня, восток много. Давайте уже Давайте. Виталик, мы, конечно, выпившие, но не настолько. Тем более, ты не красавец. Мы найдем парней поинтереснее. Девочки, а давайте танцевать. Сорок семь, восемнадцать. Нет, Сорок два тринадцать, а может наоборот 31 один двадцать <свят> Вот и встретили мы, Евгения, наконец-то с тобой рассвет, как мы на 1 сентября в одиннадцатом классе, помнишь? <свят> не надо было код от подъезда забывать. А наше вообще его надо было менять. Так, ты давай думай, нам надо до дома уже попадать. Как-то. По чуть-чуть. Может, через окно? Ну что, Виталий Валерьевич, покатаемся по ночному городу. Сейчас метро не работает. Ха, в лимузине? Что? О! А все что учителям мало платят. И в такой день можно и шикануть. Ну что, Виталий Валерьевич, давайте мы с вами вдвоем укатим на берег Днепра и там... Так, а Анна Юрьевна? Аня! Аня. Я бачусь, що ви просто так від мене не відстанете. Ладно, поїхали. Люблю рішительних мужчин. Так, пані, пані. Так, ви можете принести, ну, там, мати, ну, щоб постелити на землю? Ми не будемо, як йоджики, в траві повиркатися. шалун. Зараз принесу.

Хороший машина, да? <сміст> Можна на дачу возить коври, удочки, гиные трубы. Ізвинися, <сміст> за запрыжка. <сміст> а, тут что, <що> не надо, да? Класс. Так і чому не веселимся? теперь делать? Ты хоть понимаешь, что мне хозяин скажет? Ну, им сам виноват. Треба было на дорогу дивиться, а не на моих тюрьчик. Капец. Вот кто придумал встречать рассвет в такую холодину? Виталик, а ты хотел бы встречать рассвет не с нами, а с любимой девушкой? с любимой я хотел бы встретить старость. А молодость надо проводить с такими красивыми телочками, как вы. Ой, ребята, у меня что-то такое. Да? Ты су, сейчас, быстро. Так погрелась, передай по очереди. Вот так, вот так, вот так. Плед отдай. А тебе. Виталик, если честно, благодаря тебе мы не забудем этот вечер никогда. Понятное дело. Девочки, за это стоит Виталика по очереди поцеловать. Давай ты! А, вот ты где! Мастя! А что ты тут Это да ты мне скажи, что ты тут делаешь? Знаешь, пока я, твоя законная жена, сидит тебя дома, ждет, готовит, стирает, убирает, за детьми смотрит. Он тут развлекается. Так, девочки, все. Вечеринка окончена. Это мой муж. Так, а вы... Извините. Настя! Да. Вот в этом году закончу технику. А перспективы никакой. Вот кому нужен менеджер по сбиванию пант так иди на переезд работай. Там такие всем нужны. Да. Так туда только по знакомству берут. <реклама> Я готов был исполнить свою мечту раз в семь, а ты пришла и устроила. Виталик, ты любишь Наташу или нет? Люблю. Ну так вот, тогда не надо бегать за всеми подряд. Ты же не хочешь ее потерять. Не хочет? Так. С сегодняшнего дня больше никаких тюлочек. О, Наташа! Молодец! Виталик, смотри, какая тёлочка. Да. Да. <реклама> ну, я понял, что тёлочки бывают разные. Кто-то любит природу, кто-то спорт. Поэтому кто-то встречает рассвет на природе, а кто-то в спортзале на матах.